Укртранснафта та укорнафта це топові новини останніх днів. Учора ввечері під будівлю публічно акціонерного товариства «Укрнафта» у Києві приїхав броньований автомобіль, і там були ще 20 озброєних осіб без опізнавальних нашивок. Заступник голови правління окорнафти з безпеки Віктор Захаров заявив, що компанія найняла охоронців для захисту від рейдерських захоплень. Ну а ми спробуємо зрозуміти, хто кого захоплює. Нам допоможе Віктор Небоженко, політолог. Пане Віктор, вітаю вас. Добре утро, пане Віктор. З вами завжди цікаво говорити, тому що у вас точка зору, яка відрізняється від більшості експертів України, і я тому з цікавістю хочу дізнатися на вашу думку, хто ж кого ділить і хто кого грабує. Ну, знаете, одно глубокое предложение и тезис, а потом попроще что-нибудь для с утра, чтобы не загружать наших Давайте. слушателей. Дело в том, что начиная с 2000 -го года, когда окончательно сформировалась Олигархическая Республика под руководством Кучмы, у нас начался процесс очень странный, раз не пошло развитие. Это процесс постоянного перераспределения власти и собственности. Стоило какой-то группе прийти к власти, помните, в 2004 году тут же стали перераспределять, реприватизировать и так далее. То же самое произошло в 2010. И теперь в 2015 мы имеем ту же самую историю. Победители, как правило, отнимают от у побежденных ту или иную собственность. Вот, собственно, что и происходит. То есть, если бы у Коломойского отбирали государственную собственность в пользу государства, то, в принципе, это прогрессивный был бы процесс. Но так как это, собственность опять же по той же схеме Коломойского, то есть теневого управления меньшинства попадет в руки очередной какой-то начинающей олигархической группы. Вы помните феномен Курченко? Уникальный феномен от Южной Африки до Норвегии. Парень буквально за несколько лет стал миллиардером. Вот примерно такое сейчас повторяется и у нас. Поэтому, конечно же, если президент Порошенко станет на сторону тех, кто отбирает у Коломойского, конечно, они победят. А если он станет в дистанцию, то этот процесс затянется и мы увидим очень много скандальных событий Самое пикантное, что э, э, конфликт по поводу собственности, который в свое время оседлал, скажем так, э, Коломойский, и который он яростно защищает, он может перекинуться одновременно и в другие сферы. И вы обратите внимание, как растет экономическая напряженность на украинских железных дорогах. Вот вот вспыхнет скандал в энергоатом Украины. Вот вам следующие, вот вам последствия, так сказать, э, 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 чисто журналистских показаний событий, связанных с нафта и нафтогазом. Виктор, а то, что сейчас происходит новая вина олигархов за вплыв да, в Украине. Да, да. Теперь задача, сумеет ли президент Борошенко остаться, так сказать, арбитром или подключиться к той или, иной, той или иной группе. Повторяю, это только первый шанс в любом случае. Все, кто у нас олигархи, вынуждены будут меняться. Время олигархов закончилось. Включая время олигархов-президентов тоже. Виктор, то, а надо кто политиком либо э, крупным бизнесменом. Вот что я хочу сказать. То есть, вместо олигархов, олигархи, можешь быть политиком, або великим бизнесменом. Я как раз хотел спросить, да, Кто может сейчас противостоять олигархам? Это только Запад, только Запад. И Запад не хороший, в смысле. С одной стороны, западные институты, которые хотят каких-то реформ на Украине, а с другой стороны, западные транснациональные компании, которым наши олигархи мешают, в общем-то, съесть сладкие куски. Мы должны объективно смотреть на процесс. Во многом врагами али, э, украинских олигархов является не просто украинский народ, а знаменитая украинская бюрократия снизу, а сверху, грубо говоря, транснациональные компании, которые рассматривают Украину как очень сладкий кусок, но это все уже занято нашими олигархами. Так что, как бы это ни пикантно звучало, звучало э, большие транснациональные компании сделают э, свой вклад в разгром украинской олигархии. Виктора, а кто... Правы у ось цьому конфликте, умовно кажучи Лещенко Калумойский, Наем Калумойский. Я не знаю, э, на, это, наем, э, наем и Лещенко, они уже один раз использовали золотой патрон. Они подняли людей через Facebook и сети на Евромайдан. И, в общем-то, дальше другие стали использовать их их, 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 проект. Поэтому второй раз ни Лещенко, ни Наем уже навряд ли смогут стать возбудителем общественного спокойствия. А кто прав? Ну, я не знаю, маленький наем или большой Коломойский. Конечно, хочется защитить лысого наема, а это вот, и поиздеваться над Коломойским. Но я не думаю, что это правильная постановка вопроса. И тот, и другой участвует сейчас в борьбе за сладкие куски э, украинской собственности. Может, наем этого не понимает, в конце концов, он из далекого Афганистана, а Коломойский редко бывает на Украине. Так что, честно говоря, э, я не думаю, что и тот и другой э, э, хочет понять истину и справедливость. Речь идет, повторяю, об ожесточенной, можно, последней крупной олигархической войне на Украине, в которой навряд ли они выйдут э, все... Э, но э, не, э, о, о, сильными. Все ослабнут. А, Виктор. участие, а участие журналистов, ну что ж, им же надо чем-то заниматься. Законодательное действие для них тяжело. А, в общем-то, эпатажная журналистика – это их конек, и у них это хорошо получается, и у Лещенко, и у Наема. Так что флаг им в руки. Виктор, а мое запитание стосовно простых людей. Вот что нам делать, пока ничего, Не, ничего. Мы, мы случайные зрители на футбольном матче между двумя олигархическими командами. Ну, нас пустили на футбольный матч. Ну, нельзя же взять среди матча и уходить. Сидеть и смотреть.